Почнуться, почнуть працювати телеканали на телебаченні, як раніше було: плюси, інтер, а отак просто в них свої новини, своє все, свої ток-шоу. Так розпочнеться з 26 го року. Кожен канал незалежно від телемарафону працювати. Бо пахне виборами, значить, якщо закривають телемарафон, то що то там буде вже? Давайте. Жильцы. Ну, видите, понятно, что тут жрица выпадает. И некоторые каналы, я, мы, мы в, в целом, да, мы говорим, да. что некоторые, ну, некоторые каналы, или один, или два канала, которые вообще нежелательные, ну, которых вообще не хотят пускать за счет... Да. А... Ну, про российскую пропаганду разумею. Ну, понятно, да. Ну... Какая, ну, видите, здесь опять же, да, видимо, на эти каналы, на один канал или на два очень рассчитывает дьявол, то есть Кремлевская власть, видите, да. чтобы манипулировать сознанием с этих каналов, ну, это прям четко, поэтому да. понятно, что. И, видимо, они продавливают, видите, жестко продавливают, чтобы этот канал или каналы чтобы... тут не, по... да? да, чтобы он зашел в информационное пространство. Ну, то ну, шо, и... что, начнутся они, начнутся они сами незалежно, как до войны. Хорошо, другие канали будут uh, работать з настоятельно. Ну, какие то так. Да. Тобто, так, да, смотрите, какие то так. Да. Нормальні канали, так, да. то так. Uh -huh. да. Ми можемо сплати карту, то це означає, що канали вже почнуть готов підготовку до виборів і пропихати свого кандидата. А для чого ж канал? Це значить, що буде йти, підготовка до виборів. Можна олігарху по каналу. Ой, я уже не Карта, карта, да. карта дома. Карта, как к да. Работа. Ага. Но опять же, какой-то канал, допустим, как вариант мы смотрим, он может начать свою работу, а потом uh -huh. его могут закрыть. Ну, видимо, в зависимости или так. Не, ну понятно, что я буду контролировать теперь. Это не так, не так, как раньше. Слово неправильно сказали, все, закрыли. Ну, я, я допускаю такая, Это возможно. Uh -huh. а, а, ну это что значит подготовка к выборам? Ну, понимаете, здесь вот они говорят, чтобы прямо это была подготовка к выборам, еще... Точно, как бы, ну, оно висит в воздухе, да? Оно висит. Ну, да. Но вот точно еще, это. Как бы, еще неизвестно, как оно повернется, каким ракурсом. Ну, да, да. И некоторые уже начали задолбить до этого готовиться к выборам.